Знать наш город. В Царствии Божием купишь хоромы на данное нищим из щедрой руки. Доллары, йены, копейки, сомы, камни, косые взгляды, плевки тоже снимешь в небесном банке. Воздвигнешь храм хрустальный, как вскрик, или выроешь пальцами погреб ранку на теле рая. Один старик, он умер в прошлом году от рака, в свои неполные 27 писал мне во сне. А здесь нет мрака, и солнца тоже, увы, совсем. Как ясно помню касание снега к моим горячим живым щекам. Пиши мне, детка, в альфа-омега моих скитаний, в седьмой вигвам на тесной улице, близ лачуги поэта третьей или пятой руки. Ах, как пичуги певали фуги на бренном древе. Здесь нет тоски, я просто привык скулить. Просыпайся. Этот парнишка вырос из мантр, имел возлюбленных, а не пассий. В кармане пылился лилейм и сартр. Гитара стонала, смеялась, визжала. Кудлатые мальчики пялились в рот. Толпа провожала, смерть прятала жало, а гроб был похож на зияющий грот. Казалось мне, не было проще и чище души. Не зрачки, а гляди, светляки. Ушел налегке, не обрадовав нищих, с оболом во рту, на глазах пятаки. На эту валюту не выстроишь храма. Ладони пусты, Бог отпустит в кредит коры голых веток. Не стройте вигвама, раздайте на храм, он вернет депозит.